так, добрый день. Сегодня начинаем с Непер элит 2. Подписывайтесь на канал Игровый канале всех пользователей. по в группу такой самой назвой ВКонтакте. Путеводный маяк ближней и дальней зарубежья и взаимочка Никола Заблора в Николоза, блога, Телеграме. Так, даемся по параметрам. Видео, яркость, разрешение, все на средних настройках. Аудио. Музыка, у эффекты, управление клавиатура меч по умолчанию автоперезарядка так Итак, мы приступаем. Одиночная игра. Новая. Курсант. Когда-то непобедимая военная машина теперь отступала. Союзники на западе и России на востоке Сжимали в стальные клещи потрепанные остатки армии Рейха. Последняя надежда Германии возлагала на оружие возмездия. Ракета Фау-2. Такого оружия мир еще не видел. Это был огромный скачок в истории военной техники. Непилотируемые снаряды, летящие со сверхзвуковой скоростью, разили без предупреждения. В отчаянной попытке повернуть ход истории вспять. Нацисты выпустили более трех тысяч ракет. Эти ужасные снаряды ударили по Антверпену, Парижу и Лондону. После высадки десанта союзников в Нормандии пусковые установки были захвачены, и Англия оказалась в недосягаемости. Однако союзники готовились к будущему, к следующей войне. В ходе сверхсекретной операции скрепка американцы вывезли в США лучших ученых-ракетчиков Германии. Многие из создателей проекта Фау-2 уже были эвакуированы, но не все. Берлин, окруженный советскими войсками, сдавался квартал за кварталом, и до полного поражения оставалось лишь несколько дней, после чего ученые, не успевшие эвакуироваться, попадут в руки русских. Я должен был этому повышать. Снайпер Элит 2. Генерал-майор Ганс фон Пролох. Тайно договаривался о безопасном коридоре для своей команды. Пятерых руководителей программы Фау-2. Он встретился со своим русским связным у Бранденбургских ворот. Да это был мой единственный шанс уничтожить его, прежде чем он сможет заключить сделку. Я был готов. Собран и уверен в себе. Я еще не подозревал, что это задание станет самым сложным из всех, за которые я брался. Когда ваш враг вас из видов, фантом отмечается, ваша последняя фантомом отличается, ваша последняя позиция. Так, двигаемся. Die Was war das? Wer ist das? Ist Wer ist das? Wer ist das? Wer ist das Так. Трекио. Ваш пистолет, слушайте, может убивать врагов, когда держит выйти из укрытия. Продолжение Шахинал финал будет тут у Брандербургских ворот. Будем у Гитлера выстреливать с вершин Брендербургских ворот. Кто играл, то знает, кто не играл, то так был пунктуален и даже не продумал спрятать свою мерзкую рожу. Впрочем, как и русский связной. или как на ладони. Одно нажатие на курок и прощай, генерал-майор. Мне нужно было лишь выбрать подходящий момент. Площадь была окружена зданиями, так что о ветре можно было не беспокоиться. Я задержал дыхание, чтобы прицелиться, а затем... Но... А -а -а -а. Красавчик, я всегда. Так. Есть шел один. Wow. Чую, что где стреляет, найти не могу. Ого. Жесть. Вот так надо отмечать их. さあ русские знают о моем присутствии. Оставалось еще четверо. Так. Ну все. На тем моей миссии миссию заканчиваю. Застрелим мы следующей миссии. Подписывайтесь на канал. Рагу на канал для всех пользователей. Вступайте в группу Facebook, путеводные мои глиняные дальнего зарубежья и пишитесь в группу в ВКонтакте. ВКонтакте. Все до скорости еще в следующей миссии.